Олександр Шостуха, відмення капітан баскетбольного клубу «Говерла», будь ласка, враження після матчу. Перше хотів би сказати, подякувати нашим болівальникам, що в тяжкий час підтримують нас і надалі, приходять на ігри. Ми грали для наших болівальників. В другій половині трошки побігли, відчули гру. Менше дали підібрати на своєму кольці. Сишко, ну скажи просто враження. Команда, наскільки зараз від цих змін, таких раптових, наскільки вона готова власне, принаймні давати бій і продовжити чемпіонат завершити? Давайте ці питання всі до тренера будуть. Атмосера ну, в команді зараз те, що зараз є, хлопці настороння не будуть. З хлопцями ми нормально все ми налаштовувалися і на хімік. Будемо налаштовуватись на Черкаси зараз. Будем готовиться. Дякую. Я пытаюсь. Дякую. Спасибо Это ваши комментарии, очень Ну, видите, большие изменения в команде. Могли быть больше. Благодарен тем игрокам, которые, в принципе, и заявили желание, и проявили характер, и сегодня были в команде. Но вчерашний день тяжелая ситуация была, даже непростая, скажем так, и не знали, кем начинать эту игру и выходить или не выходить на площадку. Но мы боремся, мы верим. Те, кто вышли, они верят, что ситуация нормализуется. И я много говорю именно о около баскетболе. Да. Сейчас перейду на баскетбол. Новые игроки появились только сегодня. Гувенюк прилетел сегодня только. Появился Иван Франковский. Благодарен ему персонально, что он вышел сегодня, и играл за команду, за Ивана Франковск. ряд новых игроков. Вы тоже видели Винтоника, вы знаете. И новый мальчик у нас появился из Богорячан. Будем пробовать расширять за счет местных игроков. Кроме провала первой четверти, так в принципе более-менее доволен отношением, доволен, э -э, как боролись, как относились, как. Поэтому, если бы не провал, этот бы, может быть, более интересная игра была бы. И так очень много работы с новыми людьми, чтобы они влились в коллектив и настраиваемся на воскресенье. Часы остаточный же склад на данный момент, Братого, это все-таки кто-то да, кто... Ну, ну читали его информацию, да. Аллахмунчук, да, ну, пока на Аллахмунчука не хватило денег на заявку. Поэтому я думаю, что на воскресенье, если серьезно, то мы на воскресенье выходим этим составом без изменений, без всего. Вот, боремся этим составом. Я думаю... Уже критическая ситуация наступит на следующей неделе. Если никаких движений не будет, я думаю, что ребята на пределе, играют из последних. И тяжело говорить, конечно, но ситуация критическая, я могу сказать однозначно. Если на следующей неделе она не разрешится, то это будет патовая ситуация. Сложно сказать, видите, какие перетрубации. я знаю, что изменения есть ну, непроверенной информации в Одессе, и в Запорожье, и в Днепрозоте. То есть, кто более сохранит состав, кто более будет оптимистично настроен, или, как говорят, там уже стала актуальная фраза менее голодный, я имею в виду в прямом смысле этого слова, то... У тех больше шансов сейчас говорить. Тут каждая игра, каждая победа это на вес золота. Ну, спас, что за Россия, вы верите, что может все-таки нас. Ну, безусловно, я, я верю, конечно. И сегодняшняя игра оптимизма мне добавила. Посмотрите, с каким процентом реализовал трехочковые броски Южный. Недаром они идут на первом месте. И сумасшедший процент. И... 80 очков мы пропустили. Это хороший показатель против такой команды. Ну, они попали. Подбора было это. И с Гуменюком плюс, конечно, я думаю, что он нам немножко полегче будет играть на своих счетах. Поэтому много работы. Просто вот мы даже завтра уже не выходной. Завтра у нас уже тренировка и готовимся к Черкасу.